Так, потихонечку наши девчулечки тут присаживаются на фоне горы Мана. Давай, Злата, иди. Выбирай коня. Какого тебе дадут. Цыган, да? Такие красавчики, да? Давайте, ребяточки. Да. Кто первый? Ну что, девушки, как вы прокатились? Злата, ну-ка расскажи, что там произошло. Тебе все понравилось? Да, мы ехали. О, вы ехали, да? И вот Здравствуйте, Цезарь кони. зовут. Настюшка, что у тебя? Нормально все? Цезарь зовут. Цыган молодец, да? Ага. Ну и хорошо, что все хорошо, да?